приветствую на своем канале. И сегодня у нас обзор. И на обзоре у нас кофеварка компании DeLonghi. Это новая серия, относительно новая. С 2017 года примерно она начала продаваться. И называется эта серия Distinta. В этой серии существует кроме кофеварки и еще также электрочайники и тостеры, выполненные в таком же дизайне. А модель называется ECI 341. Такая модель впервые у меня на канале, и поэтому мы сегодня более детально рассмотрим, что она из себя представляет снаружи, внутри, и протестируем ее. И вначале хотелось бы сказать, что в этой серии ECI нету вертикального разделения по моделям, то есть нету младшей, средней и старшей модели. Существует просто 4 цветовых варианта выполнения этой модели, которые по техническим параметрам ничем не отличаются, только цветом. Ну а теперь рассмотрим, собственно, внешние характеристики. Сперва глянем на резервуар для капель. Сверху находится решеточка. Решеточка здесь металлическая, но отверстий у решеточки немного. И это, можно сказать, небольшой минус, потому что множество капель может оставаться где-нибудь вне отверстий. Резервуар тоже съемный, довольно-таки объемный, в нем есть красный поплавок. Если он заполнится, поплавок выплывет. Снизу, как и в моделях ECP, есть специальное пространство. Если убрать этот поддон, то можно поставить сюда более высокую чашечку. Корпус этой модели имеет металлическую отделку, то есть вот это все, это металл. Но металл он только сверху, внутри под ним находится пластик. Ну, это я покажу, когда мы снимем крышку. Это, собственно, удешевляет производство. И тем самым, так как тут получается две стеночки, то это немножечко глушит вибрации от работы помпы. Что тоже, в принципе, неплохо. Вверху находится, собственно, место для прогрева чашек. Прогрев производится пассивно. Крышка это хромированная такая, глянцевая. Но это пластик. Когда я сниму, я покажу. Сзади находится такой рейлинг, чтобы чашки не убегали назад. И также есть регулятор пара, который тоже под стиль выполнен с хромированной верхней крышечкой. Эта модель, как и ECP, имеет электронные включения. Это в европейских версиях, которая перекочевала на левую сторону. А в предыдущих моделях была с правой стороны. Это просто такая кнопочка. Нажимая ее, электроника включается с помощью реле TEN, и кофеварка начинает нагрев. Индикатора здесь два. Первый это включение, второй это нагрев. Как только она нагреется, засветится зеленым нижний индикатор. Управление производится вот таким вот трехпозиционным переключателем. Центральная позиция это позиция нагрева. Сделаем один поворот вправо, это будет приготовление кофе или кипятка. Один поворот влево, это приготовление пара, то есть включение для нагрева в режиме пар. Выключение делается тоже просто нажатием, и она выключается. Здесь добавлена электроника, я покажу, где она размещается, и эта электроника служит для того, чтобы делать автоматическое отключение при простое. Через 9-10 минут она сама отключится. Группа здесь такая же, как и в ранних сериях ECI, за исключением того, что здесь уже немножечко другой экран группы. То есть здесь он имеет гораздо большую площадь, больше отверстий и больше покрытия таблетки водой. А в остальном примерно такой же уплотнитель, но со старыми сериями они не взаимозаменяемые. То есть здесь отдельный, и его надо искать именно под эту модель. Или же под модель из серии ECP. Касательно капучинатора, то он здесь выполнен на шарнире, то есть может вращаться удобно. Можно расположить его под большую чашку или питчер. Насадка металлизированная, из нержавейки, съемная. Легко снимается, устанавливается, удобно моется. Само сопло выполнено из такого вот силикона. Оно такое вот подвижное, снимается и устанавливается тоже легко.
Бак для воды здесь примерно такой по объему, как и во всех остальных. То есть он рассчитан на литр. Может быть немножечко больше. Крышечка легко открывается, можно заливать не снимая. Имеет очень такой широкий вход. Это удобно и тем, что его можно легко помыть, добраться туда рукой с мочалкой. Если бак снять, то здесь мы видим два отверстия. Через них производится забор и возврат воды. Возврат происходит из клапана. Теперь посмотрим на рожок. Рожок здесь такой, как и в остальных, имеет такие же два ушка. Но в отличие от ранних моделей EC, здесь нет держателя для ситца. Здесь просто такой упор для пальца. Ну а держание ситца производится с помощью вот такой скобы. Это одна такая скоба, она держится. Его немножечко неудобно снимать, конечно, но держится оно очень хорошо и не вываливается. Сам же рожок имеет такую же форму. Внизу есть пластиковое основание. Ручка стала более такой массивной, тяжелой, более плотной. В этом можно сказать плюс. Поэтому рожок, мне кажется, стал здесь лучше. В комплекте обычно идет 3 сита, третье сито используется для кофейных чалт. Но здесь оно было вообще одно. Ко мне попало с одним вот таким вот ситом на одну порцию. Это, можно сказать, крема сита, а это двухдонные сита. Их еще называют в народе улучшайзеры. А чтобы использовать его для 2 порций, я доукомплектовал специальным таким ситечком, который можно приобрести отдельно. Называется это сито Easy Clean. Вот так вот выглядит его упаковка. То есть это фирменное сито компании DeLonghi. И плюс этого сита в том, что как раз оно разборное. Потянув за вот этот язычок, вот это донышко можно снять и тем самым чистить. Потому что в таких ситах так просто его не снять. Его надо разогревать и выбивать. У меня есть видео на канале. В разделе лайфхаков есть такое видео, когда я разбирал такие сита и показывал, как это сделать. Но делается это не сходу и не просто. Поэтому, если у вас что-то случилось с этими ситами, вы можете всегда купить вот такое. Оно абсолютно точно такое же по качеству и никак не изменится итоговый результат по кофе. Но его гораздо удобнее чистить. Ну и что можно сказать о ее внешних качествах в итоге? Внешне она получилась очень красивой. Пользоваться ней удобно и она практичная. Материалы используются очень хорошие. Металл в корпусе хорошо окрашен, а пластик, например, в баке пластик не воняет. И это очень хорошо, потому что у многих китайских брендов пластик прям вот воняет, даже прислоняться не нужно. Здесь же пластик хороший, качественный. Теперь мы ее разберем, заглянем внутрь и посмотрим, из чего она сделана, как сделана и на основе какого бойлера. Ну что ж, крышка снята. Сперва глянем на крышку. Она такая вот вся зеркальная, но это пластик. То есть обращаться с ней нужно аккуратненько, потому что на таком глянцевом пластике очень легко остаются царапины. А внутри мы видим все тот же бойлер, который установлен во всех кофеварках компании DeLonghi. С ним идет съемный тен на 1000 Вт, 2 термостата на 105 и на 130 градусов. Этот на 130 раньше ставили вместо него на 125. Но в этих новых сериях их подняли на 5 градусов, наверное, для того, чтобы пара было больше. Тут видим латунный такой кран для пара. Крепится он стандартной силиконовой трубкой и уходит туда в трубку пара, которая сделана на шарнире. То есть ее можно вращать. В целом все располагается на металлическом шасси. Заземление, видим, подводится к корпусу. Как я говорил, корпус здесь он металлический. Но этот металл, он тонкий. И внутри, под этим металлом, находится все тот же пластик.
Такой принцип вполне неплохой, потому что сразу улучшается и качество отделки, потому что оно становится металлическим, но при этом металл тонкий, в себестоимости цена получается ниже, и соответственно в итоговой стоимости кофеварка не так сильно прыгает в цене. Здесь внизу находится плата. Эта плата позволяет делать автовыключение спустя 9-10 минут. То есть включение происходит электронное, там щелкает реле, запускается ТЭН. Ну и по истечении 9-10 минут, если ничего не происходит, она не пользуется, то происходит такое же отключение. Помпа находится в этом случае внизу, расположена она горизонтально, в отличие от большинства других моделей DeLonghi. Трубка здесь длинная, уходит через такое уплотнительное колечко. А на помпе вы сейчас можете увидеть точно такой же клапан сброса, как у всех остальных. Он не менялся никогда. Помпа здесь такая же стандартная, улька на 48 Вт. Но в отличие от прежних моделей, в этой модели помпа, если можно там увидеть, специально установлена в такой резиновый кейс. Он позволяет гораздо лучше гасить вибрации от помпы, и тем самым кофеварка не так вибрирует и гораздо тише работает. Управление производится поворотным переключателем механическим. Здесь он находится сразу же перед бойлером. Он точно такой же, как и у других моделей. Два светодиода. Ну и красиво оформлена проводка. То есть с тяжечками, чтобы она не болталась. А здесь даже в специальном таком фиксаторе она находится, как грибочек, который крепится к основанию корпуса вверху. Тоже очень хорошо и аккуратно. В целом видим, что аппарат собран хорошо. Несмотря на то, что это китайская сборка, так как DeLonghi собирают уже долгое время в Китае, здесь качество материалов используется все тоже хорошее. И само качество сборки тоже хорошее. Теперь мы ее соберем и протестируем. Кофеварка уже нагрелась, зеленый индикатор горит, кофе засыпан. Кофе тут трамбовать не нужно, потому что тут кремостится, поэтому если будет мелкий помол и сильно притрамбуете, кофе просто не выйдет с рожка. Давление будет больше и пойдет через обратный клапан. И также в очередной раз повторюсь по поводу кофе. Кофе нужно искать максимально свежей обжарки. И тогда у вас получится и хорошая кромопенка, и хороший аромат. Поэтому контакты своего обжарщика я оставлю в описании под видео. Теперь устанавливаем. Включаем режим пар и ожидаем нагрева, когда снова загорится зеленая лампочка. Кофеварка нагрелась, подставляем питчер, открываем вентиль пара. Стараемся направить пар так, чтобы происходило закручивание молока, как выгоняются большие пузыри. Регулируем температуру снизу. Когда становится горячей, перекрываем пар. Пенка взбилась довольно неплохо, но опять же все зависит от молока. Ну и в целом, как видим, аппарат
получился довольно красивым, удобным, материалы хорошие, сборка тоже. Принципиальной разницы между серией ECI и ECP нету. Разница только в дизайне. Ну и жду ваше мнение в комментариях по поводу, что лучше по дизайну, серия ECI или все-таки серия ECP. И как видим, эту серию кофеварок эксперт одобряет.